Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале Вкусная еда с Хадиджей. Если у вас дома есть яблочки, я предлагаю вам приготовить знаменитую шарлотку. Тем более, что по этому рецепту она получается очень пышная, вкусная и ароматная. Я всем желаю удачи на кухне. Давайте начнем приготовление. Нарезаем яблочко пополам. Нам нужно сердцевину удалить и нарезаем на небольшие кубики. У меня яблочки сладкие, поэтому, конечно же, здесь уже можно отрегулировать сахар. Когда мы будем готовить тесто, поменьше сахара положить. Но для вот такого пирога очень хорошо кисло-сладкие яблочки, в особенности зелененькие. Эти яблочки очень ароматные и в сочетании с корицей просто изумительный вкус. Нарезаем небольшими кусочками так чтобы яблочко в пироге и чувствовалось и в то же время если большие кусочки оно не пропечется вот такие кусочки точное количество ингредиентов под видео в описании обязательно укажу возможно пойдет и три яблочка когда яблочек много очень ароматный получается пирог. Итак, у нас все готово в отдельную емкость. И все же добавляю еще одно яблоко. Три яблочка у меня здесь. Для большего аромата добавим немножко цедру апельсина, либо лимона. Только желтенькую ароматную часть. Вот так выглядит наша цедра. Добавляем к яблочкам. И сок половинки лимона. Сюда же добавляю одну чайную ложку без верха корицы. И все хорошо смешиваем. Ванильный сахар я не добавляю, потому что и так все будет очень ароматно. Ни в тесто, ни в начинку. Начинка готова. Уже на этом этапе сразу включаем духовку на 180 градусов. Подготовила форму. Форма у меня разъемная. 21 см в диаметре и 9 сантиметров в высоту как раз полная форма будет пирог. И обязательно пергаментной бумагой выстилаю основание. Но для полной уверенности я промаслила и боковинки, и само основание. 4 яйца и желтки и белки вместе. Отправляем в емкость. Сюда же добавляем 240 грамм сахарного песка. Для баланса вкуса щепотку соли. И нам нужно взбить сейчас эту массу до побеления ее и увеличения. Где-то минут 5. Сахар всегда беру мелкий, чтобы он быстрее таял. Вот до растворения сахара. И сейчас добавляем муку. Мука у меня пшеничная, высшего сорта, 160 грамм. Обязательно просеиваю. И сюда же добавляем разрыхлитель. Разрыхлителя 10 грамм. Все смешиваем венчиком. Обязательно проходимся по дну, так чтобы у нас не было комочков мучных. У меня на канале очень много пирогов заливных. Я оставлю ссылочки под видео в описании. Посмотрите, мои дорогие, очень много хороших рецептов. Так, масса готова. Посмотрите, как она должна выглядеть. И сейчас соединяем с яблочками. Венчик нам уже не понадобится. Собираем все со стеночек. И сюда отправляем яблочки. Духовка у нас уже разогрелась. Все очень быстро готовится, практически 10-15 минут. И у вас уже все готово для того, чтобы пирог выпекался. Посмотрите, какая масса. Пирог будет очень насыщенный яблочками. Все выкладываем в форму. Вот с этим тестом очень вкусно и с грушами тоже пирог. Точно так же нарезаем 2-3 груши. Потрясающе получается пирог, очень ароматный. Немножко встряхиваем. Выпекать будем при 180 градусах в 40-45 минут. Смотрите по особенностям вашей духовки. Обычно края выпекаются очень быстро, серединка не допекается. Поэтому самое главное, проверяйте серединку и вот 40-45 минут. Отправляем в духовку, включаем вверх низ Пирог готов. Я проверяла готовность, особенно серединку, деревянной шпажкой. Очень много яблок, поэтому серединка пропекалась хуже. Но он полностью пропекся. Такой аромат стоит на кухне. Мы не стали долго ждать. Проходимся ножом по краю. Извлекаем из формы. Вы даже не представляете, как ароматно пахнет на моей кухне. Пирог получился очень пышный, вкусный, нежный, с тонким ароматом яблок и корицы. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Порадуйте себя и своих любимых. Если понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком. Делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Если еще не подписаны, обязательно подписывайтесь, нажимайте на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Впереди нас с вами ждет еще очень много вкусного и интересного. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до новых встреч, друзья, на канале Вкусная еда с Хадиджей. Пока-пока.